Дорогие наши родители, спасибо за то, что в этот важный для нас день вы рядом. Говорят, что между матерью и ребенком существует неразрывная связь. Поэтому, создавая молодую семью, будто бы сажая маленькое хрупкое дерево, мы остаемся навечно в вашем зеленом саду. Мы всегда с вами. Хотим и вам пожелать немного отдохнуть, пожить для себя. Ведь любящие друг друга родители – это самый крепкий фундамент для молодых. Говорят, что яблоко от яблони далеко не падает. Поэтому будьте счастливы вы, а мы последуем за вами. Спасибо за то, что вы у нас есть. Мамуль, спасибо тебе за наши семейные праздники, за то, что в нашей семье есть традиция наряжать елку, за подарки, которые ты прячешь под ней, несмотря на наш возраст. Спасибо за костюмы, которые ты шила на новогодние праздники, за теплый вязаный свитер, за то, что могу доверить тебе все самое сокровенное, за все ценные советы спасибо. Мамочка, ты очень многое для меня значишь. Хочу, чтобы ты всегда улыбалась. Папуль, спасибо тебе за терпение, за отцовский труд. Ты учишь быть меня сильной, не бояться трудностей, всегда идти к своей цели. Спасибо тебе за беззаботное детство. Ты никогда мне ни в чем не отказывал. Я знаю, что могу обратиться к тебе с любой просьбой. Ты всегда поможешь мне найти выход из любой ситуации. Папочка, оставайся таким же. Ты наша надежная опора. Я очень тебя люблю. Спасибо за рождение, бессонницу, терпение, за зеленку, из корицы и печенье. Спасибо за внимание, любовь и понимание, за уроки, лагерь, лето, мяч и за папины слова «Терпи, сынок, не плачь». Спасибо за сердечный стук и за тепло родительских рук. Спасибо за прощение, за совет. Дороже мамы с папой в мире нет. Мы бесконечно благодарны вам за все, что вы для нас делаете. Спасибо.